Привет, меня зовут Иван. Я решил бросить все в Москве, продал автосервис, купил дом в ипотеку и уехал за город, где решил начать новую жизнь, на которой буду зарабатывать своими руками. Но я остался без рабочего места, и теперь мне предстоит построить мой гараж. В прошлых видео я залил фундамент, поставил стены и установил стропила. Настало время все это сделать ветровлагонепроницаемым. Этим и займемся. Приятного просмотра. Это я вам показываю, что все гвоздями прибил. Все заколотил, надо бы теперь деньги заработать на материалы. Заработать в этот раз мне удалось на токарных и сварочных работах. Вот этих железяк. Железяки эти не простые, а практически золотые. И повезу я их на завод металлургический в город Липецк. Да-да, вот сюда, Новолипецкий металлургический комбинат. Заработать мне удалось на этом заказе вместе с доставкой аж 150 тысяч рублей. Собственно, дело сделано, немного культурной программы и мчим домой. Понятно. И по традиции, собственно, так в начале 2025 года выглядят 185 тысяч рублей. 90 тысяч рублей пароизоляция с утеплителем. Утеплитель я взял только на крышу. И лес 95 тысяч рублей. Вот. Что? У нас есть с вами теперь все для того, чтобы сделать это помещение закрытым. Чем, собственно, мы и займемся в этом видео.
очень трудно было догадаться, чем я тут занимаюсь, да. И, ребят, я решил сделать второй этаж. Огромное пространство, которое просто будет бестолковым, если его не сделать полезным. Все просто. Вот. И сейчас еще за счет этого мне будет удобно монтировать, соответственно, кровлю, потом утеплитель зашивать вовнутрь и так далее. И, кстати, да, скорее всего, да не скорее всего, а точно, я буду делать сверху мембрану, обрешетку, все это перекрывать. Купил тент, временно его накрою, пускай все сохнет. А потом уже буду ставить утеплитель изнутри. Знаю, что геморрой конкретный, но есть два момента. Юрок сказал правильную вещь. Ты можешь, конечно, положить утеплитель, геморроя будет меньше, но готов ли ты потом жить с тем, что у тебя все будет зашито? И появится ли у тебя там из-за влаги грибок между доской и утеплителем или нет? И ты вот, говорит, будешь с этим жить. И будешь, говорит, думать о том, что, блин, надо вскрыть какой-нибудь кусочек, посмотреть, появилась ли она или не появилась. А если, типа, вскроешь этот кусочек и ничего там не увидишь, подумаешь, что, блин, может быть здесь нет, может быть в другом месте есть. Короче, поэтому сначала обрешетка, мембрана, вот это все дела. И накрываю все тентом. И ждем, пока сохнет. А пока буду заниматься стенами. Классный план, я считаю. Че, сколько отмечаешь? 59. Красавчик. Все, убирай рулетку. Опа. Все, идеальная линия. Давай, уголок прикладываем. Стой. Ага, вот так давай. Винч. Еще получше проведи. Винч. Теперь сюда вниз. Подожди, чтобы видно было. Подожди, не, рано. Давай. Еще разок проведи, получше, чтобы видно было. Все четко. Красавчик, кулачок. Тач. Все, эпопея с этими ветровыми заглушками. Как они правильно, ветровые планки называются. Работа окончена, и наконец-то можно уже заняться мембраной, обрешеткой и все дела. Блин, еще же нужно доску обработать.
что, ребятки, брусок обработал. Начну, наверное, я делать ветрозащиту снаружи. Вот, и, соответственно, зашивать этим бруском. Спрашивал на тему того, нужно ли его вообще обрабатывать, потому что это, получается, брусок, который стоит в вент-зазоре. По идее, там ничего не должно намокать, сыреть и так далее. Нужно ли обрабатывать или нет? Ну, типа, разделилось мнение, на самом деле, в Телеграме. И я решил, что лучше перевдеть, чем недовдеть. Поэтому обработал. Обработал на этот раз, купил новую огнебиозащиту, потому что Синеж по этим ценам, ну я не знаю, по этим ценам, наверное, слезы русалки должны продаваться, а не огнебиозащита. Поэтому вот эту вот огнебиозащиту мне порекомендовали. Ей, собственно, обрабатываю. Еще, кстати, лайфхак. Древесина, судя по тому, что она, наверное, строганная и, может быть, еще сушеная, плохо впитывает в себя, поэтому вот кисточку взял. И кисточкой прям все потеки, чтобы которые, вы знаете, скапливаются, подмазываешь, потираешь, вообще классно получается. Вот такие дела. Прям это, уютненько стало, да? Кстати, многие спрашивают по поводу пола, чем и как буду утеплять. Я решил, ребят, вообще не изобретать велосипед и рассмотреть возможность утепления пеноплексом. Надежный, долговечный, теплоизоляционный материал, который идеально подходит для этого. Для этого мне потребуется пеноплекс-фундамент. Это плиты из экструдированного пенополистирола, которые легко монтируются и обеспечивают отличную теплоизоляцию. Для моей задачи выбрал оптимальную толщину 50 мм. Кстати, нужную толщину для вашего региона можно рассчитать в калькуляторе на сайте penoplex.ru. Утеплять пол, дом, да что угодно пеноплексом очень просто. Он легкий, прочный, не крошится, а благодаря специальной структуре не впитывает влагу. Плиты плотно стыкуются друг с другом, не оставляя мостиков холдер. Можно укладывать свободно или фиксировать их клеем, а вот дюбелями категорически запрещено. Затем сверху наносим стяжку и финишное покрытие. Главное преимущество пеноплекса – высокая энергоэффективность. Благодаря такому утеплению зимой вы экономите на отоплении, а летом на кондиционировании. А еще этот материал долговечный, служит более 50 лет. В общем, если строите или утепляете дом, пеноплекс – отличный выбор. Качественный, удобный и надежный материал. Подробности смотрите на сайте производителя, а ссылку оставляю в описании. Ух, кайф. Стены появились! Достаточно быстро получилось пленку налупить. Все, конечно, благодаря, ну, отчасти, конечно, благодаря, и Витек помогал, и отчасти благодаря вот этому степлеру. Вообще вещь вот такая.
В Телеграме ребята посоветовали, кто-то там из вас написал. И у меня был 13 февраля день рождения, я Полинке говорю: о, степлер хочу. И классная вещь, прям очень, очень облегчает, наверное, и ускоряет, потому что руками все это лупить, эти скобы, не очень кайфово было бы, наверное. Плюс еще у него скобы такие, знаете, пошире идут, потолще, необычные канцелярские. Вот. Собственно, пленка на месте. Брусочек, я думаю, сейчас будем наколачивать. Юрец говорит: лупи, прям, говорит, гвоздями, и все будет окей. Так и сделаю. Как по проклеиванию. Витек с той стороны вагонку прижимает. И песенки поет. Обработали с Витьком брусок оставшийся, доску чуть-чуть на первый ряд по крыше. Вот, и знаете, с чем столкнулся? Как-то, я не знаю, так получалось, что ли. То, что всю обработку доски, которую я делал для этого, она была в плюсовую температуру. Сейчас вот небольшой минус стоит, и капец, она замерзает, она не обрабатывается. И что-то я даже не знаю, я посчитал всякие разные там нотации, технички по другим жидкостям. Везде написано, что обработка от плюс 5 или там в плюсовые температуры. Мороженую доску вообще нельзя обрабатывать, там со льдом, со снегом, короче, со всей прочей фигней. Вот. Поэтому вот зимой, если вы будете строить, можете столкнуться с такой фигней. Но я думаю, это типа, знаете, может быть, чем можно решить, если ванну сделать. Ванну сделали и туда погрузили все, и оно там типа лежит, киснет, и ванна, конечно, не будет так промерзать. Но опять же, вы ее потом вытащите, она будет на морозе лежать, все это перемерзнет. Короче, кто шарит, напишите. Вот, а я пошел наверх, начну делать уже пароизоляцию там и потихоньку двигаться. Хотел как проще, а получилось как всегда. Но все равно пила вообще зачет. Быстро.
горе-строитель. Блин. Хоть я и пытался как-то натянуть пленку, знаете, поверху, чтобы она шла. И мне казалось, что вроде бы ровно. Плюс у нее еще есть вот эта вот разлиновка, которую я периодически проверял, чтобы она шла вдоль дошки ровно. Но произошло то, что, наверное, должно было произойти. Ушла она туда вниз. Видите, по брускам видно. Бруски насколько сильно выпирают вперед. Ладно, похер, у меня все равно ровного рулона не хватало там доверху, его нужно будет поверху обрезать. Надо по-хорошему, конечно, было рулеткой отмерить по каждой доске, поставить риску и придерживаться этой риски верхней границы. Ну, короче, хорошая мысля приходит опосля, но не критично, выровняться, там, тык-тык-тык, все будет нормально. Вот. Ну, вот вам на заметку, все измеряйте, чиркайте, помечайте, где идти, чего и как делать. Вот. Век живи, век учись. Солнечный день, я на прогулку выхожу, не испытывая жажды, я за им слежу. Классный солнечный день, тепло, наконец-то, и можно обрабатывать доску. Доску или доску, как правильно. Ну да ладно. Начал обрабатывать, выкладываю на улицу, потому что здесь и солнышко прогревает. Вот типа стены голые были, когда солнце пробивалось через стены и прогревало всю эту доску. Сейчас, видите, закрыли тень, поэтому выношу на улицу. Ну, а отсюда, в принципе, наверх подавать будет проще. Вот. Даже сейчас подобрабатываю, часть у меня уже высохла. И сейчас Витьком наверх позакидываем. Вот, Витьку вообще отдельный, конечно, респект, спасибо большое. Прям и со стропилой тогда, со стропилами помог, с коньком, со всем прочим. Сейчас мне капец помогает с обшивкой. Вот, и в благодарочку Витьку я, знаете, что хочу? Витек, короче, делает вот такие классные прицепы, кемперы. Вообще обалденная вещь для путешествий, очень крутые. Вот. И знаете, тот случай, когда человек делает классный, офигенный продукт, но не умеет абсолютно его продавать, показывать и так далее. У него есть заказы, но я считаю, для его уровня и качества продукта это прям вот вообще ни о чем. Вот, поэтому, если кому интересно, ребят, ссылки в описании оставлю. Сейчас сезон, сейчас тепло начинается, путешествие. Очень крутая, классная штука. Сейчас я вам подсъемчиков накидаю, как тут внутри вообще все выглядит. Ну, я даже, если честно, сам очень сильно загорелся поехать на такой штуке попутешествовать. Класс. Это место вообще мое любимое. Тут, прикиньте, пневмоподвеска стоит. Это когда на неровности какие-то заезжаешь, допустим, в поле, там на перекос стали, можно одну сторону пневмобаллон опустить и будет выставить ровно по уровню. Очень классная, интересная штука. Мне кажется, идеально для начинающих путешественников, да или только для начинающих. Вот, так что заходите по ссылке, и если будете Витьку писать, ой, она покатилась, если будете Витьку писать или звонить, ну скажете, что от меня, я думаю, скидочку он вам точно сделает.
ляпота. Смотри, уже почки. Да, почти уже вовсю. Че, Сань, перезимовал, значит, получается? Получается, да. Всю зиму у вас. Класс. Неплохая зима. Отличная. Отличная зима. Хорошая. Так, ребятушки, собственно, пацаны пошли пообедать. Я, если честно, вообще никогда не обедаю, когда работаю, потому что если я пообедаю, я иду спать. Вот, короче, размотал пока рулон. Думаю, попробую сделать так. Здесь размотал и туда вытащить, потому что рулон перекатывать все-таки не очень удобно. Вот, а так в целом, конечно, блин, ну бомба. Бомба. Втроем это прям... Да, и прикол, смотрите, как доска идет и как пленка. Ну, конечно, лошара я конкретный. То, что вот этот вот первый ряд, когда я пленку делал, прям очень сильно закосил. Ну, нормально, фигня. Потихоньку сейчас мы ее вот так вот ведем, чуть-чуть вот так вот приподнимаем, и она нормально выровняется кверху. Станет все путем. Вот. А так что, бомба. Быстренько все получается. Класс, еще раз повторюсь. Вот, мне очень нравится. Пожалуй, на этом я пока закончу, потому что доска еще достаточно такая, ну, сырая, все равно чуть-чуть сыренькая. И какие-то прям очень сухие, а какая-то все равно сыроватая. Пускай постоит, посохнет. Тем более, что у меня сейчас 2-3 дня нужно поработать, и как раз, я думаю, подсохнет. Можно будет вернуться уже обшивкой OSB. Ну, посмотрим, как пойдет.
ребят, ну и что мы только что с Яном, собственно, тут сделали, да? Разобрали леса, поставили их туда. Для чего все это сделано? А это сделано для того, чтобы наконец-то уже начать что-то делать в гараже. Потому что крыша есть, стены есть, ветер не задувает, вода не попадает, бабки закончились. Для того, чтобы, напоминаю, я хочу облицевать блокхаусом. Так вот, блокхаус стоит капец, 150 тысяч, где-то даже может быть 170. Эти бабки нужно еще заработать. А вы очень сильно просили почаще выпускать контент. Поэтому, ребят, так как есть крыша, опять повторю, есть стены, какие-никакие, настало время автомобильного контента. И для затравочки вам. Оп. Короче, подпишитесь, следите, чтобы не пропустить. Уф. Будет дальше. Только жарче. Все, всех крепко обнимаю. Спасибо, что посмотрели это видео. И за лайки, репосты, подписки. Вообще отдельный, как всегда, респектик. Все. Пока-пока. Кстати, а сколько у тебя подписчиков? 1 260 357 триллиардов. Такой цифры нет.